Наші вітання усім, хто приєднався до нашого ефіру, мої шановні. Чи вірите ви в дива? Чи вірите ви в те, що всі події в нашому житті можна передбачити? На всі ці питання ми будемо шукати відповідь разом з нашою героїною. Хто вона наша гостя? Дізнаємося вже за хвилину, але на початку фрагмент з програми Битва екстрасенсів. З самого початку проекту Світлана Добгаль привернула до себе увагу як нашої команди, так і глядачів. Про те, що вона потрапить до фіналу, не сумнівався ніхто, адже з 27 випробувань Ясновидиця успішно подолала 24. Хоча це було не так легко, як виглядало на екрані, світлана Довгаль приїхала до нас з міста Запоріжжя. Свій надзвичайний дар вона отримала у спадок від бабусі фінської ворожки. Коли мати Світлани вийшла заміж, то одразу помітила, що свекруха чимось відрізняється від інших людей. Здібності яснобачення у Світлани розкривалися поступово. Спочатку безпомилкові виграші в лотереї, потім вгадування номеру екзаменаційного білету. Ще зі студентських років вона почала ворожити на картах. Дівчата збігалися до Світлани, щоб дізнатися про майбутнє кохання та подальшу долю. На диво всі її передбачення справджувалися. Отже, мої шановні Світлана Довгаль сьогодні у нас в гостях. Сьогодні будемо говорити про її стежини долі. Доброго дня! Здравствуйте! Ну, ну звичайно, буде перше питання. От зайшли до нас до студії. Які відчуття? Ощущения самые наилучшие, особенно в эти дни, особенно в это время года, когда расцветает вся природа, когда дается начало всему новому, а значит более перспективному. Я очень благодарна своему родному городу, который мне дал сил, который мне дал возможности, который мне дал энергию, которую любят во всем мире. И я бы очень хотела поблагодарить каждого человека, который мне сегодня помог стать именно такой, какой я была. Я научилась терпению, я научилась радости, я научилась понимать. Маю, я навчила чувствовати людей. І сьогодні я хочу ще раз сказати всім спасибо, в тому числі і цей прекрасний позитивний Ну, Пані Світлана, наша програма називається «Стежини долі. Ми будемо говорити про ваші стежини долі, і тому на початку будемо повертатися. Извиняюсь, до самого початку. Так вы родились в маленьком месте. Мелитополе. Да, я родилась в прекрасном месте, городе Мелитополе. А Мелитополь это э, очень близкая скифская э, э, энергия, скифские традиции. Там есть очень сильные памятники, которые дают энергетические, такие очень мощные потоки. Это, конечно же, каменная могила, на которой я проводила время с самого детства. Э, я росла в семье бабушки. Дедушки, где меня очень любили. И где очень часто в доме были одни женщины. В нашем роду как-то мальчики не очень рождались. И очень часто терялись то колечки, то ждали писем от любимого мальчика. И меня с детства всегда спрашивали: мои тети: у них было много: когда позвонят, или когда мне напишут, или где делалось мое колечко, или встречусь, не встречусь, или как там получится, какая-то, допустим, беседа. И я всегда отвечала на эти вопросы. Я очень хорошо чувствую Природу. А с видка его находила в Дело в том, что человек рождается с определенным а, энергетическим ресурсом и люди рождаются со сформированной программой. И если человек приходит с доступом в память прошлых и будущих жизней, то он может вытаскивать эту информацию, если он чист перед Вселенной. Но я всегда, мне очень часто задают вопрос, что значит чист перед Вселенной. Я всегда говорю, что если вы оторвали один листочек или позволили своему ребенку сорвать листочек живой природы, то при этом содрогнулась вся Вселенная. Поэтому я с детства наблюдала за кузнечиками. Мелитополь очень располагал к этому. Моя бабушка жила в частном секторе. Где был очень большой огород, где было очень много листьев, деревьев, насекомых, животных, где была очень теплая обстановка, город на самом деле небольшой, люди очень добро к друг к другу относились, где была чистейшая экология, и, конечно же, были очень любящие родственники, которые, собственно говоря, и наполняли меня ш... родовыми энергиями. Ну а что поруч Азовское море. Азовское море. Азовское море – это одно из водоемов, которое дает мощнейшие энергии, которые приводят человека к более наполненному состоянию. То есть энергетика человека зависит все-таки первично от его состояния здоровья. Но известно всем, что дирижером всего организма является щитовидная железа. Так вот тот йод, в каком он составе находится на Азовском море, он всегда давал большие возможности для развития детей, для возможности потом уже в будущем во взрослом возрасте. И мое обязательное посещение или все лето нахождение на Азовском море, конечно же, имело свой результат. Я рекомендательно всем э, всегда говорю, что если ребенку не исполнилось 11-16 лет, то самое лучшее место на всей вселенной это, конечно же, Азовское побережье во всех отношениях. Ну, да, потребно, чтобы наши батьки цепом нетало, батьки маленьких детей, да. и везли их до Египта, там, до Туреччины, а краще приехать и на свою землю, до своего моря. Поруч, так и... Да, и потом я вам хочу сказать, что переезды и перевозы детей до 5 лет и э, взрослых людей с 65 лет всегда есть смещение их статики, их статического mm -hmm. энергетического состояния. Поэтому нет ничего лучше, чем Азовское море, но не так далеко черное, потому что давно известна такая информация, это еще во времена царицы с Киевской, несмотря на то, что каждая культура и религия описывает по-разному, и имена у нее разные, э, как бы во всех культурах. Mm -hmm. Но она еще задавала за гадки царю Соломону, где она спрашивала, какая земля видела всего лишь один раз солнце. Так вот, я хочу обратить внимание всех наших соотечественников на то, что это дно Черного моря. И именно оттуда вышли атланты, наследники всех знаний Атлантиды. И они впоследствии были очень тесно связаны с нашим островом Хортица. И все это я осознавала с самого детства, потому что я родилась в самом важном, в самом нужном месте не только Киевской Руси, но и всего славянства. Так, Светлана, сделаем мы на паузу, тому що я хочу, щоб наші глядачі подивилися, якою ви були маленькою дівчинкою. Добре? Ну ось така вона Світлана Довгаль. Сьогодні вона у нас в гостях. Ну я знаю, що ім'я Світлана воно теж було обрано не випадково. Да, так сложилось, що у нас дуже національна сім'я. На самом деле в нашей семье есть и греки, и финны, mm -hmm. и русские, и украинцы. И каждый человек, который вступил в брак и имеет общих детей, он уже является родственником с родней мужа, допустим, или жены. Поэтому, Светлана, это имя мне было дано моей бабушкой, бабушкой по маме, которая тоже имела некоторые отношения, очень глубокие знания. До сих пор я узнаю, общаясь с нашими родственниками, что она очень многое могла. Mm -hmm. То есть как бы на сегодняшний день именно те цыганские карты, которыми я пользуюсь, это как раз от моей бабушки по маме, которая очень хорошо ими владела, которую очень уважали на работе и даже побаивались, потому что это была женщина с очень мощной энергией, которая умела управлять не только отношением к себе людьми, но и погодой. Про им я очень хочу почувствовать. Да, я так вот, э, дело в том, что я родилась 3 апреля, и, э, собственно говоря, когда до 3 апреля в моем году рождения был постоянно дождь, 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 и я родилась утром до восхода солнца. Сверкало яркое солнце весеннее. Э, пришла моя бабушка, и независимо от того, как хотел меня назвать папа, она сказала ее имя Свет несущая свет, несущая новое, да, она не будет покорной, да, она не будет домашней, но этот человек должен нести свет, и меня назвали Светлана. Ну, вы такая вы дуже светла, дуже позитивна, и мы відчуваємо від вас дуже добрую энергию. Так, ну, снова повертаю, повертаюсь до дитинства. До какого века вы жили в Мелитополе? В Мелитополе я жила практически постоянно с редким выездом в город Запорожье. В первый класс я поехала в 7 лет в город Запорожье. Я поступила в 11-ю школу англо-русскую. И, собственно говоря, очень хорошо себя там чувствовала, но уже там чувствовала свое какое-то не очень похожее такое состояние с детьми, которые там учились. И э, я не была отличницей, я не выдавалась тем, что я великолепно знала какие-то дисциплины, но э, ко мне всегда относились... И всегда мне поручали ухаживать за цветами в классах. И я всегда любила природу. Я очень резко, э, рано стала посещать ботанический сад запорожский. И после урока в школе я ехала в дубовку. И уроки я все успевала выучить за час. Моя мама не могла мне позволить отвозить меня и привозить, как делали те мамы с, которыми, с детьми, которых я училась. Но я всегда была очень самостоятельной. Я очень любила природу. Я могла часами находиться на берегу Днепра или возле, допустим, тех же водоемов в Дубовке, я наблюдала за природой, я всегда собирала гербарии, mm -hmm. я всегда смотрела на то состояние, которое было, допустим, на расположение солнца. Еще в то время очень хорошо нас учители учителя, и мы вели какие-то дневники погоды, природы, наши наблюдения. В этих, в этих дисциплинах я была лучшей. Но, можно сказать, что были людьми, детьми с тонкой душой. Да стомки натури да, російською наверное, мовою, так але чому після останнього дзвоника все ж таки вирішили піти на навчання до технічного вузу? Чому? Дело в том, что оканчивала я уже 94-ю школу, и я благодарна по сегодняшний день тому коллективу преподавателей и лично директору, который смог во мне увидеть лидерские качества, которые mm -hmm. все-таки проявились, потому что меня наполняла к этим свершениям именно природа. Она мне дала определенные возможности, меня поддерживали родовые каналы, и э, я очень легко владела точными дисциплинами. У меня не было проблем ни с биологией, ни с химией, ни с физикой, ни с литературой. Собственно говоря, я выбирала технические дисциплины, потому что я видела образно, и все остальные дисциплины более гуманитарного направления, они у меня не вызывали никаких трудностей. И после того, как моя классная руководительница мне, Александра Филипповна, сказала, что Фоменко никогда не будет знать математику, мне стало интересно, я ее за три дня выучила и поступила, сдала все экзамены mm -hmm. на пятерки, поступила в машиностроительный институт на то время. Вот Я помню, что я тоже не ли любила физику, но все же таки выучила ее, и меня запрошивали тоже до машинки. Вот, то есть как бы ситуация такая, что... Mm -hmm. Точные науки дают более э, э, схематичные знания, и э, потому что я действительно мыслила образно, то есть полное отсутствие схем, э, я почему-то хотела именно схематизировать э, mm -hmm. свои знания, и это мне давало возможность идти вперед, то есть я должна была на что-то опираться. Так, снова робим паузу, дивимся на ваши светлины. Светлана Довгаль, финалистка программы «Бытва экстрасенсов» сегодня у нас в гостях. Ну, під час навчания вы использовали свои магические знания? Ну, я чином? вам открою теперь такой большой секрет. Зараз Дело в можно. том, что э, в городе Запорожье я училась в трех вузах. На сегодняшний день это два университета и одна академия.